Вы знаете, что сейчас уже в парламент 20 числа отдано, точнее пришли в парламент, будут повышать налоги. Налог на добавленную стоимость решили в итоге сделать 16% вместе нынешних 12%. Для бизнеса понизили планку. Если вчера было 78 миллионов тенге для индивидуальных предпринимателей, чтобы годовой оборот, тогда они не плательщики налога на добавленную стоимость. Сейчас они сделали 15 миллионов тенге. Бизнес уже взвыл. И таких событий негативных в нашей стране много. Как только НДС будет введен, взрыв цен. Сейчас по нефти будут проблемы, валюта будет в страну не будет поступать, потери рабочих мест, девальвация тенге. Опять взрыв цен, потеря рабочих мест. То есть мы все это можем остановить. Если мы в этом году меняем режим, мы отменяем любые действия по повышению налогов. У нас будут социальные выплаты совершенно другие. Матеря будут получать на каждого своего ребенка по 50 тысяч тенге. Пенсионеры получат доплаты по 100 тысяч тенге. Мы эти деньги просто конфискуем у Назарбаева. Перекроем границу, потому что они контрабандно возят товары. Минимум на 12 миллиардов долларов они воруют эти деньги. Это торговый баланс с Китаем и с другими странами. Там контрабанда. Мы все это перекроем и добьемся совершенно другой жизни для наших граждан. Очень быстро. Поэтому есть, что называется, за что бороться, уважаемые друзья. Вы сейчас видите, чтобы отвлечь внимание населения, что делает режим? Типа вот блогеры не заплатили там сколько-то миллиардов тенге налогов. По итогу видно, что это операция специально, чтобы отвлечь ваше внимание. Чтобы вы не говорили о налогах, о росте цен, о штрафах, об аварии на Казахмысе. Специально в сторону отвлекает. Видите, сразу тотально все средства массовой информации пишут только про блогеров. А там люди погибли на Казахмысе. Видите, что они делают? Они все время сбивают интерес общества, чтобы в этот момент не шла критика, а чтобы общество пар спускало. Блогеры показывали красивую жизнь, красивые дома, машины, как они зарабатывают. И вот этот негатив со стороны людей, вместо того, чтобы двигаться в сторону власти, поехал в сторону блогеров. Вот так общество, такая манипулирует обществом. И вот этот гнев пар спускает в другую сторону. Не на него, а на каких-то блогеров, уважаемые друзья. Это о чем говорит, что эта власть напугана. Мы поэтому говорим, наша задача сейчас вот этот гнев развернуть против власти. Но да, наши люди боятся. Но в этой связи мы предлагаем провести следующие акции. Обычная прогулка. Воскресенье. В 12 до часу. Прогулка. Просто прогулка. Почему с 12 до часу? У нас же, казахи, знаете, позовешь на 7, придут в 10. Всегда опаздывают. Мы все по этому поводу смеемся и иронизируем. Но митинги должны быть четко организованы. В определенное время должна быть концентрация сил. В определенное время люди должны знать, что делать, как действовать. Мы сейчас должны сделать простые действия, тренировку. Именно поэтому я призываю в воскресенье с 12 до часу на прогулку, просто на прогулку, без синих шаров, которые многие уже боятся, без синей одежды, которые многие боятся, без каких-либо плакатов, просто с 12 до часу прогулка. Я опубликовал места в Алматы, это парк Горького, Арбат и так далее. Вот мы опубликовали в Алмате, в Астане, в других городах. 21 город. В воскресенье с 12 до часу мы делаем прогулку. Это первое. Второе. Вот акцию нас поддержали. Я хотел поблагодарить тех, кто поддержал. Я предлагаю на деньгах писать Токаев Кет наличных и пускать в обращение. Тут мы же до чего это делаем? Мне тут люди пишут, Токаев наличными деньгами не пользуется. Зачем? Токаев добровольно власть не отдаст. Зачем писать? Типа вы что, таким образом людей что ли поднимете? Это же очень просто. Если миллиарды тенге, на них написано Токаев Кет, это становится сознанием наших граждан. То есть все начинают понимать, что вот смотрите, везде пишут люди Токаев Кет, Токаев Кет. То есть это будет видно, что желающих перемен, чтобы он ушел в отставку, чтобы
мы его в конце концов не просто в отставку, выгнали миллионы. Вот тогда происходит объединение людей, и люди перестают бояться. Нам сейчас нужно, чтобы наш народ перестал бояться. А для этого они должны понять, что нас много. Именно поэтому мы призываем выйти в воскресенье с 12 до часу, снимать на видео, нам присылать эти видео. Присылайте их мне в Telegram, Аблязов МК-10. У меня только один аккаунт, нет другого. Аблязов МК-10. Ни 1000, ни 100, только 10. Снимайте. И от воскресенья к воскресенью количество людей, если будет нарастать, мы тогда будем четко знать, что людей, желающих перемен, тысячи и тысячи. И если наши люди на деньгах пишут «Токаев кет», и миллиарды тенге эти бродят с призывом «Токаев кет», мы понимаем, что людей миллионы, которые хотят, чтобы Токаев ушел. И третье, я предлагал на заднем стекле автомашины просто приклеивать туда флаг Казахстана, а кто-то может просто фотографию Токаева. Что это значит? Вы там не пишете на фотографии Токаев кет, вы просто показываете, что вы против Токаева, и никто вам ничего не сможет сказать. Полиция, увидев портрет Токаева, не сможет сказать: а, ты против Токаева. Просто портрет. Эти портреты чиновники ставят у себя в кабинетах. Представляете, какую мы акцию и кампанию проведем по всей стране. 21-22 марта мы будем призывать людей на митинг. До этого момента идея, чтобы мы потренировались. Давайте эти акции сделаем. План свержения есть. Нам нужно собрать 60 миллионов евро. Я еще раз повторяю, 1 миллион человек по 10 тысяч тенге ежемесячно из своей зарплаты переведет, мы за 3 месяца эти деньги соберем. Соответственно, будет у нас мощная команда профессиональных революционеров, ячейки и так далее. Нужны действия. Понимаете, нужны действия со стороны народа. Просто сидеть и ждать, как вот сегодня я один поставил. Бізде сондай басшы болу керек, Зеленский сияқты, керемет жігіт, сондай керемет басшы болғанда біздің елімізде керемет болады деп айтып жатыр. Қайдағы ел тығылып, тыныш отырса, қандай басшы шығады? Өзіміз көріп тұрмыз, жаңа Марат Жыланбаев, оны кім қолдады? Марат Жыланбаев өзі шығып жатыр, Тоқаевқа қарсы. Не болды содан кейін Марат Жыланбаевқа? Ешкім оны қолдамады. 7 жылға оны соттап кетті. Содан кейін мысалы журналист болды, Думан Мұхаммедқарим. Ол да тікелей эфирге менімен бірге шығып, интервью алып, оған да 7 жыл берді. Қазақтар айтып жатыр, бізге күшті басшы керек деп. Енді күшті басшы, ондай жаңа лидер мысалы шықса ертең, оны ешкім қолдамаса, содан кейін түрмеге отырып қалады да, қайдағы көшбасшы шығады қазақтың арасында? Қалай шығады? Қазақтар тыныш отырса, бастарын көтермесе, Құдай бізге күшті басшы бер деп отырса, қайдағы басшы шығады? Ешқандай басшы болмайды бізде.